я тебя узнал. Ты Джордж Смит. Стал тяжелее на поворотах. Не то, что тогда. На стройке. Бип! Это точно Джордж Смит. Бип! В каком смысле? Мы же еще в школе вместе учились. Бип! Джордж, это ты? Привет! Ну как ты так? Нехило выдаешь. Прессу считаем. Ты у нас непрост. В смысле, я тоже кое-чего стою. У меня все нормально. Пал в долю в одном дельце. Это к тому, ты-то как? Как у тебя? Нормально? Бип-бип! Ну подожди-ка, Джордж. Я понимаю, ситуация дурацкая. Бип! Шутки в сторону, ладно. Бип-бип! Да хватит уже. Не будем же мы устраивать из нашей встречи черт знает что. В смысле, ты тут живешь, что ли? Что-что? Бип! Джордж, что случилось? Ты из-за них, что ли? Они тебя преследуют? А то, знаешь, шутка длинновата. Не остроумно. Хоть намекнул бы, если что. Что ты заладил? Не хочешь меня узнать? Так и скажи. Бип-бип! Так это что, система? Что-то случилось, и ты взял новую систему. Видишь ли, в газетах пишут, ты строишь личный мавзолей. Это недешево, я понимаю. Нервишки там, да все. Бип! Так значит, система. Бип! Так, один раз. А, помню. Ты еще репортера всякими звуками встретил. Я, кажется, улавливаю. У тебя голос пропал. Один, бип. Это, видимо, вместо «да». Бип. А два вместо «нет». Бип. Прости, Джордж, но эти понятия не имел. Ты у тебя навсегда, что ли? Бип. Паршиво, да. А каково твоей жене? Детям? Говорят, ты женился. Не знаю только насчет детей. На Шерл. Какая девушка? На меня и не взглянула ни разу. Помнишь те вечера? Мы еще пили чай, танцевали. А Шерл, как выйдет в белом платье. Красавица была. Бип! Но, Джордж, я эти понятия не имел, что с тобой такая штука. Наверное, по врачам мотаешься? Бип! Такая новая система, должно быть, напрягает мозги? Ведь хочется что-то сказать по-настоящему. Не, что ли вырубил? Бип-бип! Смотри-ка ты. Слушай, а может тебе помочь чем-нибудь? Я так понимаю, деньги у тебя имеются. Но... Может, тебе нужна помощь духовного, так сказать, порядка? Ты зачем руку возле уха держишь? Ты что, еще глухой вдобавок? Бип! Ай-яй, как паршиво. Читаешь по губам? Бип! Помнишь Алису? Слыхал, я женился на ней. Бип-бип! Она только позавчера тебя вспоминала. Как Шерл вслед за тобой отправилась за океан. Океан! Я говорю, океан! Моя Алиса, да, вспоминала тебя. Она тебя вспоминала. Что ни говори, жизнь подлая штука. Действительно подлая.
подлая штука. Парня ни голоса, ни слуха. И это в нашем возрасте. Я говорю, в наши-то годы. Плохо дело. Но ты ведь видишь? Я говорю, видишь? Видеть-то ты можешь через эти свои очки. Бип! Ну и то, слава богу. А врачи? Тебе чем-нибудь помочь могут? А говорю, сделать что-нибудь для тебя. Врачи! Помочь могут? Бип-бип! Ну, это сознавать уже противно, правда же. Погано. Я говорю, погано это. Пип! Поверь, Джордж, я действительно тебя сочувствую в том, что с тобой случилось. Совершенно искренне. Я говорю, сочувствую. Пип! Искренне. Пип! Так, три раза. Ага. Место спасибо. Бип! Только знаешь, Джош, я тороплюсь. Нам бы засесть где-нибудь без суеты. Поспоминать прошлое. Говорю, хорошо бы нам встретиться еще раз как-нибудь. В смысле, когда ты поправишься, старина. Ты поправишься. Главное, не волнуйся. А говорю, не волнуйся. Где ты у меня сейчас? Опаздываю со страшной силой. Очень важная встреча. От всей души желаю тебе выздоровления. С Божьей помощью будешь когда-нибудь. Пять как огурчик. Очень надеюсь, что ты выздоровеешь. Бип-бип-бип. Прости, что убегаю, Джордж. Но, если читаешь по губам, я думаю, может быть, ключ к исцелению в молитве. Молись, Джордж. Пока. Бип-бип-бип-бип. До свидания. Бип. Ну, привет. Бип-бип-бип-бип. We'll be right back.